нас тут появилась проблема такая. Ну как, еду, слышу звук, что-то тарабанит. Жена говорит, что это переднее правое колесо там что-то. Ну я когда смотрел, понял, что заглушитель подергал. Отсюда звук. И вот смотрите. Я тут болт открутил, он как новенький. Я думал, он на 10 ключик. Головка на 10 в смысле. И передавило вот эту ж защиту вот эту над глушителем. Выдавило шайбу такую вот. Теперь нам надо там пошире шайбу поставить. Блин, не хочет фокусироваться. Вот, зафокусировался. Ну вы поняли, отверстие придавило. И защита упала на глушитель, и при движении оно... Это Toyota Corolla 2009 года, 1.6 двигатель, нержавейка, тут глушители, система разораспределительная. То есть все нормально держится. Тут оно вот это упало, и такой звук. Это едет, она подстукивает. Так что если будет постукивать у кого-то, значит может быть такая проблема. Вот я нашел шайбочку такую широкую. Ну, эту маленькую можно снять. Гровер можно вставить, и оно перекроет тут. Вот, видите? Ну все, буду сейчас заниматься. Так. Снимаем родную шайбочку. Смотрите, суккулет машине. Это Toyota Corolla. С 10 года эксплуатации. И еще все живое, представляете? К сожалению, тут так сделано специально, чтобы шайба не снималась. Ну, попробуем еще. Да, не получается. Ну, ключом. О. Не пошло. Не хочет. Ну, тогда мы наверх. Ну, аж идет. Главное, чтобы достало до резьбы. Ну так. Вот так. Ага. Не достает. Видите? Нашел я такой же самый короткий, правда, ну, минус шайба. Нормально. Так, идем сюда. Так надо наживить. Вот так. Лонжерон. Не достает тоже, да? Вот тогда без гровера. Желательно мозги будет, но помогу. Я возьму чуть длиннее. Болтик.
Ну, на этом все. Вот такую большую шайбу без гровера. Желательно было смазать болтик, но я возьму потом смазочку с мовилью, смажу. А тут вроде все держится хорошо. Вот это, видите, с нержавейки получается прямо шубка из волос. Хотя глушители, все трубы, смотрите, столько лет, с 10-го года в эксплуатации, 2010-го. И нержавейка отлично. Коррозия не берет, коррозия нержавейку никогда не возьмет. А тут немножко что-то. Это ерунда. Резинки в хорошем состоянии, амортизационные. И дальше коллектор. Коллектор, вы видите, тут немножко поржавел. А так все окей. Оператор возле меня. Все, закончил. Оце і все. Наша пісня хороша. Ну не починай спочатку. Все окей. Toyota Corolla.